Вот глобальный вопрос, Вячеслав Михайлович. Ваш смысл жизни? Неожиданно, прямо скажем. Экспромт? Экспромт. Вы же просили экспромт. Ну, я всегда считаю, что экспромт это лучше всего. Сам не люблю готовиться и всегда слушаю как бы пространство, которое, ну, может быть, через меня говорит, если хотите, да. Я отвечу так, что мужчина сформировался, на мой взгляд, тогда, когда он первый раз задал себе этот вопрос. Либо его подвели его учителя и наставники к этому моменту, чтобы он задал сам себе наконец-то вопрос, что для меня является смыслом моей жизни. Я думаю, что в этот момент мужчина сформировался. Дальше наступает только этап реализации. Возможно, не появляется четкого ответа. Вот, допустим, про себя я могу сказать, что когда я первый раз ответил себе на этот вопрос, что я хочу быть учителем, вот, мое большое окружение на тот момент просто засмеялось. Я был очень молод, и они, мои ровесники, ну, это, естественно, было смешно, да, но, тем не менее, я не знаю, если бы мне сейчас сказали, как дальше выстраивалось все то, что подвело меня сейчас к учительству, я вряд ли смогу сказать, поэтому говорю, что не знаю, как это произошло, но сегодня, да, я являюсь для какого-то круга людей, по крайней мере, не буду его определять как большой или маленький, какого-то круга людей я являюсь, там, возможно, тем человеком, кому они прислушиваются, и могу давать советы по жизни, и, наверное, это есть какое-то воплощение меня. Я стараюсь смотреть в будущее, не зацикливаться, потому что знаю, что мир безграничен, но в мире очень много разных мышлений, которые помогают творчески развиваться, потенциал еще, думаю, что очень велик, поэтому не считаю себя достигшим этого значения, этой цели. Рядом со мной многожды раз менялся круг людей, сейчас в моем круге очень много людей, которые являются учителями, у кого мне есть чему поучиться, и мне приятно общаться с этими людьми, поэтому я думаю, что мой смысл жизни это вот этот как раз уровень, находиться в нем и не просто находиться, а с этого уровня давать другим людям то, что я осознал, что я понял, то, что мы вместе с супругой смогли построить. И вы знаете, те люди, которые к нам приезжают, и вот их простые слова, когда они встречаются на улице или здесь, в нашем отеле «Дзен», которые просто говорят: вы создали такое пространство, спасибо вам. Мы даже не уточняем, вот, что им там понравилось. Мы чувствуем, что они выразили свою эмоцию. Вот эта эмоция, она для нас очень важна, и она интеграция моих каких-то смыслов жизни и созвучных смыслов жизни моей супруги. Вот я думаю, что это пространство и есть смысл нашей жизни. Да, наверное, так.